не буду комментировать. Скажу, что сезон для нас закончен. Но в украинской лиге у нас есть еще матчи в этой лиге. Поэтому мы сейчас сконцентрируемся на этих оставшихся матчах наших. А по игре скажу, Фазол Маш выиграл и пошли дальше. Они... Мы не смогли перевести серию домой и продолжить. Спасибо. В первую очередь хочу поздравить Адамаш с выходом в полуфинал и пожелать удачи в дальнейшем. Хочу поблагодарить игроков, которые до последнего не сдавались. И хочу извиниться перед нашими болельщиками. Сегодняшний результат исключительно моя вина. Хочу перекладывать ответственность на игроков. В этом сезоне... Они уже не раз показывали, что, они, что у них есть характер, что они могут быть единым целым. А, поэтому вина за поражение лежит исключительно на мне. Алексей, ну все-таки какие-то итоги сезона в по Суперлиге расставаться не может. Ну итоги сезона, конечно, после прошлогоднего чемпионства это неудовлетворительный результат. Но у нас остается еще на Лиге ВТБ, где мы постараемся реабилитироваться перед нашими болельщиками. Спасибо. Комментарии. Ну, просто нет слов, очень матч получился такой по накалу. Очень-очень даже не знаю, как мы выдержали. У нас очень маленькая ротация, но я всех поздравляю, поздравляю в первую очередь болельщиков. Это их тоже заслуга, они нас очень сильно хорошо поддерживали. Хочется, чтобы залп был каждый день, каждый раз. Все. Спасибо. Сделали, да, сделали результат. Все же теперь можно думать уже о, о следующих. Это, это уже история. Но вам скажу одно, что это очень, очень сильная команда Донецка. По составу, по комплектации, по игре и как мы прошли ее, это только благодаря. Э, большое спасибо ребятам, что они поняли, вернулись в игру после жестокого поражения там в Донецке, вернулись в агрессивную форму защиты, были проблемы, но самое главное что опять это все. Уже известен соперник Фера выиграла. Да. Можно. Вы в выходной будете готовиться уже к полуфиналу. Ребята отдыхают, а мы уже будем готовиться тактически. Вопрос есть? Спасибо. Спасибо. Спасибо, Спасибо. Спасибо.